самая главная часть монтажа — это, конечно же, проход через перекрытие, то есть проход через кровлю и проход через утепленный потолок. Для того, чтобы сделать все это правильно и безопасно, мы удалили на расстоянии 50 сантиметров весь утеплитель, удалили, соответственно, мешающую нам фанеру и смонтировали там негорючие материалы. То есть это суперазол, керамическая вата, базальтовая вата. Смонтировали дымоход и сделали гидроизоляцию кровли. Гидроизоляцию кровли сделали в два, так скажем, слоя. В качестве основного изоляционного элемента у нас силиконовый мастер флэш, но дополнительно, чтобы защитить его от попадания солнечных лучей, поставили еще и стальной кровельный проходник, который при этом и выглядит симпатичнее. В конце концов, монтаж получился, как мне кажется, очень удачный и, самое главное, что функциональный.